разомкнут небосвод, и из его души в распахнутый зрачок стремится бездна звезд, захватывает дух в объятия тишины, космический простор, вставая в полный рост над крышами домов продрогших городков, потерянных в пыли, смешавшейся со снегом, как бабочки иглой, приколотых к земле, навстречу пустоте, летящих во вселенной. Город уснул, город застыл, купол из звезд город накрыт, и мы летим среди светил, в тишине, на земле. А вокруг затерялась бесконечность планет, звезды смотрят на нас сквозь течение лет. Представляешь, до них долетает свет глаз тех, кого уже нет без нуля среди нас. И, быть может, однажды увидит звезда, как сияют от счастья ярче солнца глаза, и сквозь просит лучи улыбнется она, и поверит, что есть чудеса. В небесах алый свет, в тишине ждем рассвет, день за днем, сотни лет. Не тревожься о прожитом дне, не тревожься о дне предстоящем, слушай голос мой, я расскажу о звезде, в бесконечность летящей. В черной бездне пылает огонь, он могуч, величав и прекрасен, и вокруг него вертится мир, неизведанным силам подвластный. Мир похож на ночных мотыльков, что летят на сияние лампадки, но лишь крыльев коснется тепло, отдаляются в трепетном страхе. И полет той звезды одинок сквозь безвременье и беспространство, и сверкает, как нимб, орел из фонтанов протуберанцев. Ты как пледом укроешься сном, ты смежаешь усталые веки, еле слыша, как тает огонь от тебя в миллиардах парсеков, как из пепла рождается жизнь, как горят ледяные кометы, и под щеку кладешь чертежи самой мощной межзвездной ракеты. Штукатурка валится с потолка с нарисованным небосводом. К нему с кровати протянута чья-то рука, точно просит милостыню у Бога. Под кроватью обломки отживших миров формируют клубы новых микровселенных, где простор для стихов и для песен простор, не написанных, значит, уж точно бессмертных, как и мы. Как и мы, что погрязли в кромешной пыли городов, возведенных в углах этой круглой галактики, создавая все новых, подобных себе. И стремясь перейти от теории к практике, мы ломаем мозги, летят на куски шестеренки, осколки, молекулы, атомы, наши мысли и чувства, другие миры, бесконечную тьму у богов под кроватями. Небо рухнуло озим камнем, плачет бескрылый ангел, страж вековых могил. Шрамами вписаны в память раны, и вместо криков камер версии тишины. В солнце миру теперь обказано, звезды военной базы в карты не внесены. Пепел застит лунные фазы, мертвые цивилизации в чреве своем сокрыли сердце иной земли. Древние мифы за шиворот льдом, дети империи, хлебнувшие счастье, прячут в ладонях пути в Вавилон и чертежи недостроенной башни. Пишутся кровью по пеплу мольбы на языках пережитого мира. Космос, нацеленный в теме Земли, жаждет расправить ракетные крылья. Кто вы, ответственный ты, черт бы вас драл? В черном туннеле свихнувшейся вечности блещут стальные решетки забрал тех, кто забыт на краю безупречности, с той стороны потемневших зеркал. Мы, рожденные в сердце погибшей звезды, сгустки склеенные наспех космической пыли, дегустируем страх и кошмарные сны, расщепляем на атомы призрачной были. Искореженной страстью орнамент клейма тонкой вязью впечатался в нежную душу, и фантомная боль от потери ребра щекоча грудь Адамову колет и душит, и пронзительный
раздается в ночи. А хочешь, я расскажу тебе самую страшную сказку? И слова, точно брызги карминовой краски, замарают бумаги, немые листы. Струны натянуты, лезвие бритвы, звук дребезжащий, оружие в битве. Сорвешься, оступишься, вспыхнут мгновение, время застынет на грани видения. Вечность рассыплется пылью и пеплом, ляжет у ног, принесенная ветром. Пауза, лязг, и струна обрывается. Тени и свет воедино сливаются. Где-то в глубинах немого пространства кружится форма в причудливом танце и изменяет свои очертания. Там, за границей, и есть осознание. Возникший с рождением мира, его неусыпный хранитель, я струны диковинной лиры тревожу сплетением событий. Я видел течение жизни земли до времен Вавилона. Мне ведомы тонкие нити и судьбы, что ими ведомы. Я замыкаю окружность, где импульс приводит в движение ряды черно-белых костяшек, горящие жаждой падения. Так в ярком огне фейерверков лопат ожидали окопы, и светом звезды Вифлеема в ночи озарялась Голгофа. Но все возвратится к истокам, найдя к возрождению силы, и вновь поднимает костяшки веления моих сухожилий. Так Феникс взметнулся до солнца, расправив слепящие крылья, и пепел костров Сарагосы стал почвой корням Игдрасиля. Я вновь запускаю по кругу работу чудных механизмов, и тонет вселенная в звуках, дойдя до извечной репризы. Открывая окно, становлюсь зарей, рассыпаясь сверканием искр над тугой волной и потоком света, хлынувшим мне в лицо, я навстречу тяну озябшие руки ветви. Под еще не окрепшей моей корой закипает сила густой смолой. Я стремлюсь к небесному своду своей головой и все глубже врастаю корнями в земные недра. Я уже не ищу вечной жизни запретный плод. Я смотрю на звезды и вглубь зазеркалье вод. От затылка до пальцев ног пробегает ток. Так душа расправляет свои покрытые пылью крылья. Голос тих, но слог неизменно тверд. Тот, кто понял хоть что-то, не рыщет меж слов и строк, не читает чужие письма, уходит в срок, ни меча при этом, ни бисера, ни клинков, никакой бы то ни было выдумки или были. Я вдыхаю жизнь от краев до дна, выдыхаю камни, золу, снега, и во мне не крупицы чужого зла. Открывая окно, нахожу себя. Летят метеоры, и летнее небо звездами дышит, а мне бы прочь от земли, подальше, подальше. Мне бы звездолеты, друзей в экипаж бы. Падают звезды, все шепчут, а мне бы, а я улетаю с этой планеты. Светлана Чернова, спасибо.